Так, наши два друга, Митильда Вьюга, собрались ехать с бабушкой на рынок, чтоб ей было не скучно. Вот есть у нас водитель и навигатор. Ну что, друзья, поедем с бабушкой торговать, да? Торгаши. Торгаши точно. Ты маленькая такая. Девочка моя. Да, моя конфеточка. Ну все, отправляемся торговать на рынок. До свидания.